Сколько стоит ремонт ходовки на 5-летнем Ларгусе? Сейчас узнаем. Рычаги передние 4500 рублей, амортизаторы 4000, пружины 2500, сайлентблоки 1000 рублей, шаровые опоры 900 рублей, подрамник передний 20 000 рублей, поворотный кулак 7000 рублей. Продольные и поперечные рычаги 4000 рублей, стойки стабилизатора 900 рублей, подрамник задний 15 000 рублей. Итоговая стоимость комплекта 100 000 рублей. А как вы думаете, это дорого или нет? Напишите в комментариях.